Анна, сегодня будем делать поделку ваятель. Ваятель, да? Всем привет! Ну давай распаковывать ее. Давай. Открываем, да? Там очень сложно открывать. Ралина хочет самое первое. Ой, Что это? коробка. Да? Это Да. гипс, да? Да. Это гипс. Еще что у нас есть? И формочка. И все. Гипс и такая формочка в виде попугая. Необходимо гипс развести водой 200 мл и быстренько залить в такую формочку. Гипс должен быть как в виде сметаны, кефира жидкого. Делать? Весь гипс туда. Гипс пересыпываем и добавляем туда водичку и мешаем. Нет, еще чуть-чуть. Добавляем воды и все быстренько перемешиваем до консистенции сметаны. Пар идет, да? Пар, да. Это не пар. Смотри, друг. Пап, можно я? Перемешиваем. Мешай хорошенечко, чтобы оно не застыло и комочков не было. Заливаем с одного угла в другой угол. Да, мама. Угу. Уже попала. Да. Заливаем в формочку. Такой гипс у нас. У нас такая получится, да? Да. Вот мы ее залили. Ням-ням. Прям хочется. Ням-ням. Ну, это вообще ням-ням. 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 Вот мы его залили. Вот формочку гипс залили. А мы пока И оставляем сушиться. Да. Оставляем? Да. Наша формочка высохла. И теперь мы ее будем переворачивать и красить. Давай, Рилан, переворачивай. Вот такой получился у нас попугай. Красивый. Теперь мы его будем красить. А Ралина у нас красит ежика, разокрашивает. Первые листики. Листики у нас зеленые. Вот такой попугай должен получиться красивый. Будь здорова. Пять. Вот Ралина рисует. Треугольник нарисовала, да? А Рилана разокрашивает листики. Зеленые. Такой попугайчик. Ралина, каляку-маляку нарисовала? А что это? Я куколка. Лялю-коку нарисовала? Да. Пи-пи-пи. Листики зеленые получаются.
Может, водичкой мочи Рилан кисточку, чтобы краска густая сильно не была. О, у тебя там целое... Что это? Море? Не море. Коко. Ляля Коко это? М. Волк, да? А кто это? Кто это у тебя? Корова? Нет, это волк. Почти уже доделываем. Попугайчика такого красивого. Завершающий этап. И у нас будет финиш. Осталось чуть-чуть. Клетку, да, мы красим? Тебе понравилось? Да. Интересная поделка. Да. Какой у нас получился попугай? Очень красиво получился попугайчик. Вот он. Да. Вот такой попугай у нас получился. А еще какой цыпленочек. Ралина его уже сломала. Вот, Рилана разокрасила попугайчика. Понравилось тебе красить? Да. Понравилась поделочка? Да. Ну все, Пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока-пока. пока-пока. Ну что? Пока-пока.